Тему мы продолжим с нашим гостем, политический эксперт Рубен Маграбян с нами на связи. Приветствую вас на Freedom. Приветствую вас, приветствую Украина, спасибо за приглашение. Спасибо, что нашли время к нам присоединиться. Давайте, наверное, мы начнем обсуждать эту тему, да, с такого момента, как, в принципе, выход из АДКБ, он рассматривается. Вот это сейчас история с отказом от финансирования. Можно ли ее рассматривать как первый шаг к выходу из АДКБ? И какие тут могут быть последствия для Армении? Скорее всего, это не первый шаг, это предпоследний шаг на этом пути, потому что это многоэтапный такой путь. Э, Исходя из тех реалий, в которых находится Армения, судя по реакции российской стороны, э, развязка недалеко. И очень даже считаю возможным, что российская сторона сама будет инициировать процесс по выталкиванию Армении из ОДКБ. И это будет сочтено за благо Ереване. Конечно, мы понимаем, что будут краткосрочные риски, но в долгосрочной перспективе это будет только в плюс, потому что продолжать де-факто оставаться в организации, которая возглавляет просто уже скатившаяся в полный фашизм страна, это вообще для Армении большое препятствие для э, активизации своих внешних связей. Это такова реальность во всяком случае. Вот этот шаг, это решение об отказе фактическом от финансирования может повлиять в дальнейшем на взаимоотношения Армении и России. И какая тут реакция России может быть в дальнейшем? Какие-то шаги можно сейчас спрогнозировать? Россия уже много лет ведет гибридную войну против Армении. В настоящее время мы видим, скажем, активизацию этих гибридных атак против Армении с использованием их средств пропаганды, с одной стороны, и с другой стороны, активизацией своей пятой колонны в Армении в виде криминала и разных прокси-организаций. По моему убеждению, это максимум, что может предпринять Россия. Конечно, есть вещи, которые на данный момент трудно прогнозировать, и не стоит прогнозировать вообще, потому что к этому просто нужно быть готовым всегда. Это, конечно, то, что Россия э, вообще не выбирает средства для достижения своих целей, вплоть до диверсионных и террористических актов. Причем попытки из них были пресечены нашими спецслужбами. Э, Что ж, мы видим, что благодаря вооруженным силам Украины, которые методично ломают зубы и позвоночник, возможности России далеко не соответствуют ее желаниям или амбициям. И, конечно, мы и учитываем это также э, при выстраивании своей стратегии. Здесь, конечно, слабым местом может быть экономика, и причем русские намекали на это. Намекали, и даже это не намек, просто говорилось прямым текстом, что экономические связи имеют большое значение. Армения может потерять от 30 до 40 процентов своего ВВП и так далее, но принимаются решения касательно срочной диверсификации всей внешнеэкономической деятельности, как по части импорта, так и экспорта. В частности, ведутся переговоры в Ашхабаде о своп-поставках туркменского газа через территорию Ирана. С Казахстаном ведутся переговоры касательно поставок зерна. Я сам лично многократно предлагал также и наших украинских друзей также
э, инициировать переговоры с ними, потому что Украина является поставщиком очень важных продовольственных товаров. Десятки стран мира, и Армения не такая слишком уж большая страна, которую, допустим, при нормальной договоренности, чтобы и через Украину не обеспечить это также. Но это работа, э, которая, в общем-то, потребует также и определенной внутренней стабильности. Но мы видим, что сейчас Россия ведет, э, ну, скажем так, определенные шаги по раскачиванию внутренней ситуации, но есть такое общественное неприятие всех этих шагов, потому что те прокси, которые сейчас работают на российские интересы, они просто дискредитированы, и их манипуляции уже, ну, скажем так, люстрированы, да, в глазах, в общественном понимании и в общественном восприятии. Да, это борьба, но я считаю, что у Армении есть все необходимые ресурсы для противодействия всем этим российским нападкам. И в конце концов это путь, не имеющий альтернативы, который мы должны пройти. Да, это тернистый путь, это долгий путь, но Есть. это единственный путь. Кстати говоря, я хотела как раз уточнить один момент. Я правильно понимаю, что для Армении сейчас Прошу. фактически вот такое вот есть окно возможностей, да, для того, чтобы закрыть вопрос с АДКБ, для того, чтобы расставить все точки над «и» во взаимоотношениях с Российской Федерацией, ну и как-то, да, поменять, возможно, вектор на будущее своего движения и развития. Безусловно, это так, и Армения именно сейчас э, делает все, чтобы воспользоваться этим окном возможностей. И есть очевидное понимание того, что это окно открыто не навсегда, скажем так, на определенный промежуток времени, и да, мы должны воспользоваться этим. С другой стороны, Армения параллельными треками активизирует свои отношения с Соединенными Штатами и с Европейским Союзом. При всех вот этих зигзагах американской политики мы видим, что политика Соединенных Штатов в отношении Армении не претерпела никаких особых изменений. Более того, мы усматриваем вдобавок к этому даже дополнительные возможности, и мы должны их использовать. Ведется в Вашингтоне активная работа в этом направлении и будет дальше вестись. И, конечно, еще и тот факт, что Европейский Союз интенсивными темпами преобразуется также и в оборонный союз, и структуру общей безопасности. Армения считает себя частью этого диалога в вопросе формирования такой общности. И я хочу просто для ваших зрителей процитировать нашего замминистра иностранных дел Паруйра Ванесяна о том, что в настоящее время Европейский Союз рассматривается как основной партнер Армении в сфере обороны и безопасности. Конец цитаты. Это очень важное заявление, фиксирующее новые приоритеты Армении, которыми мы будем руководствоваться в нашей дальнейшей политике. Ну и, в принципе, уже в конце марта, напомним нашим зрителям, парламент Армении окончательно принял закон о членстве в Европейском Союзе. Да. Инициативу во втором чтении поддержали представители правящей партии, гражданский договор. Оппозиционные депутаты выступили против. И также напомним, что правительство страны запустило процесс вступления в ЕС в январе этого года. Тогда премьер Никол Пашинян заявил, что для принятия окончательного решения в Армении проведут референдум. Однако для этого власти планируют обсудить с Брюсселем дорожную карту процесса евроинтеграции. Да. Услышим.
Мы внесли этот законопроект для того, чтобы Республика Армения могла выразить свою политическую волю к движению в сторону Евросоюза. Этот процесс необратим. Народ выступает за это. Артак Зейналян, уполномоченный представитель инициативной группы «Еврореферендум». Вот я в контексте просто принятия этого решения хотела бы уточнить, возможно, Армения сейчас рассматривает альтернативы как раз членству в ОДКБ, членству в НАТО, в Европейском Союзе, насколько это реальные сценарии, насколько интересно сейчас для Армении в участии в других региональных союзах. Выход из ОДКБ, да, мы представляем, но то, что мы сразу вступим в НАТО, это нереально, тем более с учетом того, в каком состоянии сейчас дисфункциональном находится НАТО. Но в то же время мы рассматриваем большие возможности в контексте того, что происходит в самом Европейском Союзе, и не только в Европейском Союзе, но и в формате Европа плюс. То есть не только ЕС, но и европейские страны, которые не входят в Европейский Союз. И это, конечно, обусловлено продолжающейся войной в Украине и э, тотальным пересмотром отношений Европы с Соединенными Штатами, преобразованиями в трансатлантическом альянсе. Да, это процессы, за которыми мы пристально следим и в значительной мере также считаем себя частью этого процесса, потому что уже индоктринированные Европейским Союзом планы по расширению, они обретают более значимое стратегическое измерение, чем это было до этого. И обретение самодостаточности Европейским Союзом как уже предопределенная стратегия, она полностью исходит из интересов Армении, из интересов углубления наших отношений с Европой. И да, мы будем идти именно по этому пути. Ну и вместе с тем, тот путь, который сейчас проходит Армения, в том числе и по выходу из АДКБ, как вы считаете, может ли это стать тоже неким таким примером для других стран, которые достаточно напряженные взаимоотношения имеют с Российской Федерацией, да, либо сейчас тоже могут использовать вот этот момент, когда Российская Федерация сместила фокус внимания своего, чтобы выйти из этой организации? Ну и опять же, какие будут последствия, если АДКБ будет меньше на несколько участников, по вашему мнению? Конечно, это может быть примером, но мы понимаем, что да, как говорится, постсоветская клиника у нас одна, но истории болезни разные, да, у каждого из пациентов. Ну, такова жизнь. Поэтому каждая страна будет принимать решения, исходящие из собственных реалий, а они разные. Это и география, это и математика, это и региональный контекст, да, у каждого региона свои особенности. Конечно, нас задерживает на этом пути и пока еще вот задержка с подписанием мирного договора с Азербайджаном, который, кстати, уже согласованы об этом стороны объявили 13 марта. Это тоже очень важный, жизненно важный процесс, который также продвигает руководство Армении и будет продвигать, потому что это в наших интересах. Ну что ж, будем продолжать следить за ситуацией. Желаем Армении успеха в достижении своих планов, своих целей. Вам также, Спасибо большое. вашей прекрасной стране, скорейшей победы и мира. Слава Украине! Героям слава. Спасибо большое за участие в нашей программе. Всегда вам Всего рады доброго. на Freedom. Рубен Меграбян, политический эксперт, напомню, к нам присоединился. На